Продовжує розповсюджуватися на російську територію. Москва та Підмосков'я сьогодні вночі відчули наслідки так званої СВО. Масовані палки привіти туди передали, нібито 144 дрони. Усі, начебто, знищені, відрапортували у міністерстві оборони РФ і знову ж таки, начебто, жодних влучань та руйнувань. Втім, як бачимо, ніч була на Росії дуже забальна. В мережі з'являються різні відео дронової атаки на Москву. Аеропорти призупинили роботу Шерм'єнтіва Дамадієдова внуково оголосили план «Кавьор». В інтернеті з'явилися й кадри, де видно, як нібито горить аеропорт Дамадєдова. Загалом про атаку безпілотників повідомили у дев'яти російських областях. Також на одному з відео, нібито Брянськ, і чути звуки вибуху. Яка ціль атаки? І чи не час Владиміру? Путіну замислитися, що так звана спеціальна воєнна операція добігає кінця. І чи дотягнулися ми вже до тої голки кощі яка змусить нервувати диктатора? Про це не тільки говоримо далі з військовим аналітиком Сергієм Віскресневим на позивний флеш. Пане Сергію, ми вітання. Доброго дня, бажаю, здоров'я. Отже, почнімо з дійсно доволі масованої атаки закриті на прийоми відправку літаків цивільні аеропорти в безпосередній близькості два з них знаходяться до Москви. Є інформація і про пожежу на злітно-посадковій смузі в Жуковському. Що думаєте про цю атаку? Ну, давайте мы немножко начнем с первых шагов, как это все развивалось. Очень долгое время игра шла в одни ворота, то есть наш противник атаковал в основном нас. Делалось это, как мы все знаем, шахедами иранского производства, которые потом превратились в герани российского производства. И для России это было достаточно просто, потому что они просто сначала покупали иранские беспилотники, потом они перенесли эту технологию на российские. Нам пришлось пройти этот путь длинный и сложный сначала. То есть несколько производств у нас э, на протяжении года или полутора шли к тому, чтобы выпускать э, ударные БПЛА формата шахеда самого разного размера, которые смогут атаковать большие расстояния и наносить Российской Федерации ущерб. И сейчас мы достигли такого момента, когда мы в количестве и в качестве достигли паритета с Российской Федерацией, а то его и превосходим. Это говорит о том, что игра началась с две стороны, и мы показываем Российской Федерации и жителям Российской Федерации, как это быть постоянно нон-стоп под ударами, чтобы жители поняли, что война она касается всех, а не только одной стороны. Поэтому мы атакуем нашими ударными БПЛА Ключевые объекты российской инфраструктуры. И в этот раз мы провели атаку, я насколько понимаю, по аэродромам, которые тоже являются частично объектами критической инфраструктуры. И символически это было сделано по столице Российской Федерации, по Москве. На самом деле это достаточно просто для нас в плане э, дальности полетов, потому что мы уже э, как бы гордимся полетами на 2000 километров. Это действительно очень серьезное достижение, там 3000 километров. До столицы Российской Федерации здесь примерно 500 километров, поэтому любые наши БПЛА формата, там, гипстрайк, могут э, в большинстве своем преодолевать эту территорию. Но здесь для нас было что показательно? Мы показали, что даже такой важный объект, как столица страны нашего противника, она не может на 100% сдержать эту вот угрозу. То есть, и это коснется всех. Это не коснется не только глубина каких-то провинций Российской Федерации, а даже столицы. Чтобы люди, которые там живут, они тоже поняли, что такое война и что испытываем мы эти два года. Все наше население, все наши жители находясь постоянно под угрозой. Ну, насправдится ну, так. Давно потребно было відчути, еще такие путинские, так званые, СВО. Тим не менш, знаєте, в мережі вже почали жартувати, що Путін віддав частину ПВО в Іран для того, аби закупити ракети, і саме тому не змогли відбити атаку безпілотників. Це жарти, звісно. Але ось ці аеродроми, куди летіло, яку стратегічну ціль вона мають? Жуковський, наприклад. Ну, смотрите, мы на самом деле не знаем абсолютно точную цель, которая ставилась. Мы ее не афишируем с нашей стороны. Мы только можем судить информацию частично со стороны противника. Мы видим, куда это прилетало, куда были удары нанесены. И мы можем делать вид, ну, понимать, что был удар нанесен по аэродромам Российской Федерации. Хотя, на самом деле, куда именно и зачем именно такой информации открытой нету. Да? Поэтому, раз мы пьем, значит, в этом есть какой-то смысл. И это не просто, то есть мы не занимаемся атаками чисто с точки зрения ИПСО или какого-то психологического воздействия. То у нас у любой атаки есть цель, мы не бьем по мирным объектам, мы не бьем по мирным жителям. Естественно, мы понимаем риски, что если российское ПО собьет какой-то БПЛА, он может попасть в дом. Такие же риски есть и у нас. Да? Мы понимаем, что и ракеты, и обломки ракет падают, которые мы сбиваем. Естественно, что-то куда-то может попасть, но это не результат прямого там, атаки да, на жилые помещения. Я так говорю, потому что вот в интернете публично есть видео, как какой-то там дом, куда попал ударный БПЛА наш. То есть это все результаты контрмер. И Противодействия БПЛА э, есть четко два. Первое это средство РЭБА радиоэлектронной борьбы, которые не дают долететь до России. И второе это уже как крайняя мера это средство ПВО. Э, и здесь э, преимущество есть на нашей стороне, потому что нас за целый год научили эффективно бороться с ударными БПЛА. Мы постоянно были под атакой, поэтому у нас это целая совокупность мер. У нас работает большое ПВО, малое ПВО, работает средства РЭП в Украине, работают мобильные огневые группы, работает авиация, и мы научились, как бороться с БПЛА. У Российской Федерации такого опыта нет, у них ноль этого опыта. Мы видим, что наши БПЛА долетают до НПЗ и других критических объектов, даже до Москвы в том числе. Здесь я скажу даже более, я удивлен, потому что, ну, по моей информации, Москва и Московская область закрыты плотно засобами РЭП, которые воздействуют на систему спутниковой навигации. Потому что все БПЛА летают, ориентируясь по сигналу спутника навигации, автономно, они не управляются. Так происходит и с шахедами, и Гераниями, так происходит с нашими БПЛА. И то, что российский РЭП не смог, а российский РЭП – сильный РЭП, то, что они даже не смогли защитить свою столицу, и наши БПЛА долетают до Москвы, І атакують ті об'єкти, коли потрібно атакувати, Говорить о том, що у них не все хорошо не тільки з ПО, а ще й ще средствами радіоелектронної електронної боротьби ну, насправді те, що російська оборона це пшик, ми вже доводимо вдруге за можна сказати більше ніж за місяць. А була інформація про те, що в цій атаці був задіяний дрон. Лютий вам відомо, що це за дрон. Ну, э, лютый есть. Это один из таких наших как бы флагманов дипстрайка, который является. Ну, его часто очень узнают, потому что у него характерная форма и когда на видео э, жители Российской Федерации фиксируют ударные в днем, то есть он очень четко заметен, потому что он отличается по фюзеляжу, по крыльям, отличается по конструкции от других. То есть это один из наших флагманов. Он характерен тем, что он может нести достаточно большой вес на достаточно большие расстояния. То есть именно вот этот дрон может атаковать объекты там больше, чем тысячи километров. Потому что, в принципе, все э, БПЛА в данный момент у нас работают там на участке, там, в диапазоне там, до тысячи, до полутора тысяч километров. Лютый может атаковать гораздо дольше. Поэтому, ну как, это один из наших ударных БПЛА. Один из, например, там, из пяти производителей, которые у нас есть. Ну насправді, е, аналізуючи всю ту інформацію, яка е, надходить і надходить в тому числі і з Сполучених Штатів, ми очікуємо на те, що нам розв'яжуть руки, те, що нам е, знімуть заборону з використання далекобійної зброї, яку нам дали, але не дають дозволу на її використання, і е, е, Розумію, що е, шансів взагалі на зняття їх не так вже і багато. Mm. І тут єдине, що виходить, нам залишається сподіватися на власне виробництво. І... Так і є. Да. Ми повністю опираємося да. на собственне производство. Я просто ще раз розпочеркну. То есть я восхищаюсь людьми, ни для кого не секрет, что за долгие годы до войны наше военное производство умышленно или неумышленно было разрушено. И вот наши ребята, конструкторы, они в такой сложной ситуации, в такие сжатые сроки нашли возможность делать собственные наши разработки, и причем которые показывают результаты. Я был на многих производствах, которые делают ударные бополас, смотрел, как это делается. И это действительно, ну, это знаете, если мы видим некоторые разработки российские, которые сделаны как попало, то наши изделия, они очень качественные. Они сделаются по всем нормам и соответствуют международным стандартам, которые есть в области БПЛА. То есть и выполняют они свои задачи очень, как мы видим, толково. То есть долетают, атакуют. Вот. И мы наращиваем дальше производство. Я в этом благодарен нашему государству, нашим властям, потому что мы сейчас, основная проблема, одна из основных проблем, это было, естественно, финансирование у нас этих проектов, потому что без средств невозможно э, что-либо делать. А вторая была проблема, это отсутствие четких прогнозов. Потому что ни одно производство не может работать на будущее без прогнозов. Вот люди, которые делают ударные БПЛА, они должны закупать запчасти наперед. И запчасти во многом там сложные в плане там, импорта, поставок. И сейчас мы наконец-то даем, наше государство дает нашим производителям долгосрочные прогнозы на БПЛА с обязательствами выкупать их БПЛА. И наши производители наконец-то могут что-то прогнозировать, закупать под это. И, то есть мы вышли на полноценное плановое производство, этих ударных БПЛА и как вы уже сказали здесь один из плюсов это наши изделия украинские мы не обязаны спрашивать ни у кого решения что нам можно а что нельзя то есть мы принимаем решения сами на основании необходимости которая сейчас есть а, тем не меньше, а... Підйомність цього БПЛА, вона ж невелика. І якщо порівнювати з ракетою, це геть ем, не порівнювання насправді речі. І от в даному випадку, якщо ми все ж таки не отримаємо цей дозвіл, так який можливо, можливо, президент Зеленський його продавить. В Сполучених Штатах чи є у нас якийсь план Б, тому що ми розуміємо, що власне і та заборона, і аргументація тієї заборони, про яку говорять США, про те, що немає сенсу взагалі давати цей дозвіл, бо 300 кілометрів це не так багато. Я так розумію, що в принципі росіяни вже перебазували свої аеродроми, хоча не всі. Тоді сенс выходит есть. И если нам не дают, то чьи у нас план Б? Ну, в первую очередь план Б у нас заключается в том, что мы недавно показали, буквально на днях, испытания нашей собственной баллистической ракеты, украинской, нашего производства. И это была полностью неожиданность для нашего противника, что мы способны делать такие вещи. Да, они делали глубокий анализ, ну, свои версии, на базе чего мы это сделали. Да, понятно, что возможно, мы использовали какие-то более наработанные технологии, как шасси, как базу для этой ракеты. Но тем не менее мы говорим о том, что мы получим свою баллистику, и если у нас все получится серийную баллистику, и мы будем не зависеть ни от кого, да, она не будет такая дальняя, как Искандер, то есть ожидается там сотни километров, не тысячи. Но тем не менее это будет наш эффективный как бы контр-контрответ на их действия. Но в плане ударных БПЛА это все-таки серьезное оружие. Если бы это не было серьезное оружие, то Российская Федерация не делала столько шахедов и не запускала по нам. Потому что, да, действительно, заряд БПЛА колеблется от 30 там, до 60 килограмм боевой части, там 70, может, где-то на больших самолетах и чуть больше. Но их, если ракету, например, можно одну сбить, там, крылатую, то 10 БПЛА имеет шанс, что один из них долетит куда надо. Особенно при грамотном его использовании. Тобто, якщо б та технологія була неефективна, шахєдово би бы не було в нашу сторону, Росія б тільки ракетами. Ну, і ще хотіла вас запитати про бомбу. Власне, видання Forbes пише, що Україна створила власну високоточну авіаційну бомбу, яка може стати ключовою зброєю для ударів по цілях в Росії. Летить вона, відомо, що летить вона на 65 кілометрів, має ракетний прискорювач і висовні крила. Вам відомі якісь деталі? Что Смотрите, в целом, в целом по этому да в целом про это по этой разработке мне ничего не известно, потому что я специализируюсь больше по радиотехнологиям, я как раз даже ударных БПЛА касаюсь в области защиты систем навигации от РЭБа. потому что сейчас сейчас на все военные технологии крутятся вокруг радиосвязи, поэтому это ну, как бы неизбежно. Вот. Относительно бомбы в целом можно сказать следующее. Для нас большая проблема – это те, так называемые ФАБы, или они называются КАБы, или это ФАБ с модулем коррекции который наносит нам большие поражения. Мы видим, что это эффективно, мы видим, что с этим сложно бороться. Естественно, мы ставим себе задачу разработать аналогичное устройство. Мы такое устройство разработаем, я в этом не сомневаюсь, но здесь будет у нас сложность, с какого носителя эту бомбу, скажем так, сбрасывать. Потому что у Российской Федерации есть целый класс самолетов, там Су-24, у которых есть возможность фикс атаки, доставки этого, этих планирующих авиабомб на определенный рубеж. То есть нам, естественно, тоже нужно иметь большое количество самолетов, которые под это дело оборудованы. Я не знаю, насколько 16 способен нести. Такую авиабомбу, скорее всего, его придется дооборудовать каким-то крепежом, системами сброса. Ну, естественно, как контраргумент, вот эти носители, они могут быть сбитыми тоже системами Российского МПО, поэтому здесь, скажем так, нельзя сказать, что мы разрабатываем какую-то бомбу и на этом все. Это не просто бомба, это целый комплекс мир, который состоит из носителя этой бомбы, которая состоит из тактики применения на фронтах этой бомбы. То есть где, как и в каких условиях мы будем это применять. Но это будет хорошая контроружа оружие да? мы, мы увидели, как работают российские бомбы планирующие, мы увидели, как работают их кабы, и да, мы, конечно, хотим иметь такую же технологию, это естественно. Сергію, ще хотіла запитати вашу, вашу оцінку, можливо, ваш прогноз. Ось ці всі події Курщина, Москва цієї ночі, загалом, от слідкуючи за всіми цими пропагандистськими помийками, мушу, на жаль, за цим слідкувати, бачу, що почали вони говорити і про те, що нам і чужа територія не потрібна, і те, що слідкують вони досить таки. Прицільно і детально за нашими українськими розробками, тобто я так розумію, що нервуються, нервуються і загалом уся ця ситуація з тим, що українська армія зайшла на територію Російської Федерації на Курщину, вона підірвала авторитет, я так розумію, кремлівської верхівки. І ось як вважаєте, чи можна очікувати такий невеличкий, ну хоча б невеличкий бунтеліт? Российская Федерация, ну, я думаю, что он достаточно давно назревает, потому что у них, по большому счету, вся элита, и давайте говорить, так, не только элита, а какой-то там крупный бизнес, да, они все страдают. То есть они э, привыкли жить за границей, у них есть финансы за границей, там яхты и все остальное, конечно, им не нравится то, что они и их семьи ограничены в своих свободах и возможности передвижения, в том числе бизнеса и так далее, связанные там э, с, э, с миром. Сколько они продержатся, ну, это, это, вопрос. То есть, естественно, да, сейчас любой даже самый там россиянин, я, как и вы, слежу за всеми их пабликами в Телеграме, у меня больше задача следить в плане их технологий, там, развития технологий, я тоже слежу за их настроениями, и, конечно, куска область это была для многих неожиданностью, потому что, мы знаем, что даже президент не озвучивает это публично, он это говорит как постоянно. Вот два дня назад в его интервью президент Российской Федерации он говорил, что это какие-то приграничные там действия. То есть, по большому счету, мы оккупировали и заняли целый кусок Курской области, да, но об этом публично никто не говорит. Хотя неофициально во всех российских пабликах это дело все обзвучивается. Они сначала очень сильно там возмущались, потом говорили, что через два дня мы, значит, выбьем оттуда украинцев. Это лишь дело там буквально считанных дней. Там сограли со всех стран со всех регионов России резервы для этого дела. И мы, как видим, идем за неделю, идем недели за неделей, но ничего не происходит. Но для нас, конечно, это больше, в том числе и политический шаг, и шаг, конечно, для каких-то возможных переговоров, как контраргумент. То есть я даже больше рассчитываю, ну, больше считаю, что это сделано с этой точки зрения, потому что ну, у нас появляется какой-то аргумент для торгов переговоров, потому что без этого переговоры будут идти только в одну сторону против нас, у нас нет козырей, да, то есть сейчас этот козырь появился, ну, хотелось бы, конечно, больше, знаете, как многие мечтают, что мы там не остановили, заняли, но я считаю, что и так это какое-то такое чудо, а больше, наверное, удивились все жители других стран, потому что, ну, вот такой решительный шаг, а он действительно решительный шаг, зайти на другую территорию и удерживать. Ну насправді довели, що ніяких червоних ліній не існує. Я вірю в те, що наша армія, наша а. дипломатія і далі працюватиме над посиленням нашої переговорної позиції, в тому числі пане Сергію. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. Сергій Безкресна флеш, військовий аналітик, був гостем обосток. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку, і побачимось.